Latte, please. Now, imagine a place for your money where you're in control. Want to take it overseas? Go ahead. Down here, you can see the bigger picture. Imagine all that money possibility in your pocket. Revolut. Ай! Что, больно? Да, очень больно. И вообще, это не в тему. Ну что? Что сказал доктор? Ничего, его там нет, я как раз иду его звать. Обалдеть, где его носят? Так, ребята, разойдитесь. Оу, здравствуйте. Я, кажется, вывернула ногу. Надеюсь, вы сможете мне помочь? Вообще, я ненавижу медпункты. Я здесь первый раз. Конечно, Диана, я тебе помогу. Мисс Эвелин? Что вы тут делаете? Я вообще-то ждала доктора. Диана, выпей это. Что это, мисс Эвелин? Диан, да ладно, забей. Просто больше на такие свидания не ходи. Да, потому что они на тебя плохо влияют. Это что, Диана? Что с ее волосами? Диан, что с твоими волосами? Ты что, решила изменить имидж? Посидела после свидания с оборотнем. Диан, ты не должна оправдываться. Не знаю, что он с ней сделал, но выглядит она не очень. Вот вам и пример, что нельзя нарушать правила. Последствия вы все видели. Итак, ребята, сейчас у нас урок физкультуры. Пора размять свои кости. Итак, первое упражнение – бег по кругу с высоким подниманием колен до груди. Да, Диан, выглядишь ты не очень. С темными волосами ты мне больше нравилась. А вот и прекрасно, Конор, что я тебе больше не нравлюсь. Для меня это сплошной плюс. Диана, что произошло? Итан, слишком много вопросов. У нас урок физкультуры, а не интервью. Пацаны, вы вообще не в форме, надо колени выше поднимать. Тебя серьезно сейчас это интересует? А меня интересуют волосы Дианы. Как она могла так посидеть после свидания? А давайте выпустим статью. Что может быть с девушкой после свидания с оборотнем? После свидания с оборотнем можно превратиться в старуху за один вечер. Вы слишком злые. Вот это сенсация, седая школьница. Ребята, колени выше, колени к груди. Диана, плохо стараешься. Ханя, это просто ужасно. Парни, покажите им, как надо. Выше, выше. Жалко, что у нас сейчас не урок физкультуры. Я бы показала им, как высоко можно поднимать колени. Да, куклы называют себя черлидершами, да еще и так громко. Вообще не спортивные. Да они уже разваливаются. После физкультуры будем собирать их части. Итак, мое мнение о вас. Вы слабаки, вы абсолютно не спортивные. Вы со своими гаджетами, у вас не колени высоко, а голова низко. Горбатые, начинаем разминку. Горбатые! Август, давай ты будешь придерживаться правил. Ты должен нас учить, а не унижать. Итак, меньше слов, начинаем разминку. Разомните свои спины, а то не могу смотреть на сутулых школьников. Физкультура это точно не для меня. Вот черлидинг это да, там заправляю я, а не мной. Лео, не сейчас. Ладно, ребят, я думаю, нам пора расходиться. А мы тут так встали, как будто показывают какое-то шоу. Да, а то нам влепят пропуски. Пока, лошарики! Пацаны, я в шоке. Разминку закончили. Начинаем следующее упражнение. Перемещение прыжком. Начали! Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Август, твои упражнения травмоопасны. Мне кажется, я вывернула ногу. Диана, только не вставай. Главное, чтобы это был не перелом. Сильно было больно? Насть, нормально было больно. Обалдеть, я не могу встать. Что с моей ногой? Август, ты слишком жесток. Посмотри, что ты наделал. Это не я сделал. Это в вашей жизни слишком мало спорта. Я не могу понять,
что с моей ногой? Слишком острая боль. Диана, тебе нужен медпункт. Возможно, там что-то серьезное. Тебе могут наложить эластичный бинт. Диана, позволь мне отнести тебя в медпункт. Да, Диане нужна помощь, она вся бледная. Только не в медпункт, там слишком сильно пахнет лекарствами. Я ненавижу запах лекарств. Обалдеть. Ну все, у Дианы травма. Допрыгались. Ха, и я еще хотел с ней мутить, с девушкой, которая разваливается. Конор, это жестоко. Это могло случиться с любым. Ты что, не знаешь про спортивные травмы? У меня за всю жизнь ни разу не было спортивной травмы, поэтому не знаю. Жестокий ты, Конор. Всем за этот урок я ставлю 2. Не справились вы с этим заданием. Надеюсь, Диана скоро к нам присоединится. Я уверена, все будет хорошо. Сейчас Диане наложат гипс, и все будет ок. Гипс? Диане еще гипса не хватало. Если ей наложат гипс, ей дадут костыли. Это будет ужасно. Девочки, да успокойтесь, я уверен, там ничего серьезного, просто вывих. Все будет ок. И я надеюсь, что все будет ок. Иначе тренировки отложатся на месяц. Ай! Что, больно? Да, очень больно. И вообще, это не в тему. Диана, я сейчас схожу, позову доктора, чтобы тебе быстрее оказали помощь. Эй, Итан, не уходи. Мне стрёмно здесь находиться одной. Диана, но если я не позову доктора, ты так и будешь здесь валяться со своей травмой. Ладно, так уж и быть. Жду доктора. Надеюсь, он сделает чудо, и мне не придется хромать. Ну, я за доктором. Да, Итан, стой. Спасибо, что донес меня до медпункта. Ну, а что мне оставалось делать? Оборотня ведь рядом нету. Да, оборотня рядом не было. Ну что? Что сказал доктор? Ничего, его там нет. Я как раз иду его звать. Обалдеть, где его носят? Так, ребята, разойдитесь. Я думаю, у Дианы все-таки что-то серьезное. Но если у Дианы будет что-то серьезное, ну, будем ходить навещать ее в больницу. Все будет окей, не парьтесь. Да, ребят, мы создаем слишком много паники. Да, нужно переживать, но молча, потому что Диане передаются наши плохие эмоции. Давайте будем переживать в кафешке. Я очень хочу есть. Тебе лишь бы есть, Ханя. Оу, здравствуйте. Я, кажется, вывернула ногу. Надеюсь, вы сможете мне помочь? Вообще, я ненавижу медпункты. Я здесь первый раз. Конечно, Диана, я тебе помогу. Мисс Эвелин? Что вы тут делаете? Я вообще-то ждала доктора. Диана, выпей это. Что это, мисс Эвелин? Это успокоительное, чтобы ты не беспокоилась и отдыхала столько, сколько нужно. Ну, мне лучше просто полежать 5 минут, и я уйду, и нога уже не так уж сильно и болит. Нет, ты здесь останешься. Ты у меня пациентка, а пациент должен слушать доктора. Возьми. Мисс Эвелин, я выпью таблетку и уйду отсюда. И все, да? Отдохнешь и потом, конечно, уйдешь. Что-то долго Диана в медпункте. Что там происходит? Может быть, пойдем ее проведаем? Медпункт посещать нельзя. Вы что, не видели табличку? Девчонки, успокойтесь. Диана получила травму, и ей оказывают помощь. Итан, я это тоже им объясняю. Девочки, от вас слишком много шума, скоро Диана будет с нами. Что? Диана получила травму? То есть седые волосы это не предел? Если упала королева, значит трон освободился. Новость дня. Свидание с оборотнем плохо влияет на здоровье. Дай ручку. Итак, у нас в школе сенсация. Слушайте, пацаны, ходят слухи, что Диана посидела после свидания с оборотнем. Вы ничего об этом не знаете? Конор, ты не вовремя. Диану доставили в медпункт. Ты не о том думаешь. Меня не интересует нога Дианы. Меня интересует, что с ней сделал оборотень. Ну так пойди у оборотня спроси. Чё вы орете, ненормальные? О, ребята, вы тоже уже это слышали? Наша маленькая принцесса не выдержала свидания с оборотнем. Шок-контент. Август, мы уже делаем из этого сенсацию. Я предлагаю школьная сенсация. Диана плюс оборотень равно школьная палата. У меня уже есть заголовки. Хотите, скажу? Самая хрупкая девочка сломалась. Или оборотень укусил. Диана отключилась. Ну вот, отшила Итана, чтобы сходить на свидание с оборотнем. Вот итог. Итог. Футболисты самые крутые, а Диана сделала ошибку. А ее ошибка в том, что за двумя кроликами не угонишься.
Мальчики, а что здесь вообще происходит? Нам никто ничего не рассказывает. Хотя бы вы поделитесь новостями с этой школы. Ну что, девчонки, могу сказать? Не гоняйтесь за плохими парнями. Свидание с плохими парнями? This is MacBook Neo, an amazing all-new Mac at a surprising price. To make it, we reimagined how to build a laptop from the ground up, and we used the most recycled material of any Apple product. We started with aluminum because it's light, durable, and just feels really great in your hands. MacBook Neo has a stunning 13-inch Liquid Retina display for vivid images and sharp details. Its signature Magic Keyboard is super satisfying to use. The multi-touch trackpad lets you click, scroll, swipe, and pinch anywhere on its surface. And the model with Touch ID allows you to instantly unlock your Neo, sign into apps, and pay for stuff with just a finger. To make it easy to connect and to charge, we built in 2 USB-C ports and a headphone jack. The 1080p camera and high-quality mics mean you'll always look and sound great. We also added new side-firing speakers, supporting spatial audio with Dolby Atmos. So when you watch a movie, it's kind of like being at the movies. Neo comes in 4 colors: silver, indigo, blush, and this fresh new citrus. We even color coordinated its keyboard and feet, because, you know, details. MacBook Neo is powered by A18 Pro. So it wakes fast and launches apps quickly. You can fly through everyday tasks, explore new hobbies, and browse through everything you love. Use Apple Intelligence to clean up images, express yourself, and get things done so easily. You can also run the most popular AI apps. And because Apple Silicon is so efficient, it packs up to 16 hours of battery life. At the heart of Neo is macOS, an incredibly intuitive operating system. Privacy and security are built right in. It's loaded with all the apps you need to get started. And it's easy to add the apps you already use. Best of all, Neo works like magic with your iPhone. You can start a chat on your Neo and continue on your iPhone. Or copy from one and paste straight to the other. You can even use your iPhone without holding your iPhone. So that's MacBook Neo. Everything you'd expect of a MacBook at a price you wouldn't. Заканчивается трагедией. Любите хороших кроликов, как мы. Спасибо, вы тоже ничего не сказали. Нора, пойдем в туалет посплетничаем. Ну что, готово? Диана, слабачка! Серьезно? Человек в больнице, а вы устроили из этого шоу? Вы как будто бы так и ждете трагедию, чтобы поднять свой рейтинг. Не забудьте под вашим скандалом подписать спонсор, черное сердечко и отсутствие совести. Ребята, вы все бездушные. Мы нет! Просто школа должна знать правду. Тьма — это честность без фильтров. Диана хотела жить как героиня, но героини иногда попадают в больницу. Это даже мило. Фу, мерзость! А ну перестаньте, еще раз хотя бы одна из вас назовет ее имя с ухмылкой, то я... Что я? Сделаешь с нами то, что оборотень сделал с Дианой? А что оборотень сделал с Дианой? Отвянь!
Джейд, ты думаешь, ты сильная? Ты сильная только когда рядом нет Дианы. Так подожди, она вернется. И тогда вся ваша газетная храбрость пойдет в мусорку. Посмотрим. А пока тьма начинает печатать. Сенсация. Диана плюс оборотень. Равно больничная палата. Слушайте, ребята, а Диана что-то действительно долго. Если ее не будет через 20 минут, я пойду проверю, что там. Итан, не нужно было ее оставлять там одну. Я почему-то не помню, как я сюда пришла. Спокойно, это нормально. Ты пережила стресс, тебе нужно просто отдохнуть. Но мне нужно на урок к ребятам. Нет, на урок ты пока что не можешь ходить, у тебя же больная нога. Мисс Эвелин, я очень странно себя чувствую. Все, мне пора уходить. Нет, пациенты из палаты без разрешения врача не уходят. Что происходит? Она меня просто не хочет выпускать. Я надеюсь, сейчас Итан приведет Диану, и у нее с ногой все хорошо. Знаете, девчонки, учитывая, что Диана так долго, я думаю, с ней не все хорошо. Забираю свои слова обратно. Ты хочешь сказать, что Диана не сможет ходить на своих двух? Я этого не говорил, Дульсия. Да, 2 часа эластичный бинт не накладывают. Да, сейчас Диана придет на костылях и в гипсе, и все, черлидишь и куклы распались. Ребят, я вернулся, но без Дианы. Итан, где Диана? Что с Дианой? Итан, где Диана? Ты что-то узнал? Я пришел, но двери закрыты. Я постучал, и мне никто не открыл. Я вообще не понимаю, что здесь происходит. Итан, а доктор? Ты доктора хотя бы видел? Что тебе сказали в медпункте? В медпункте никого не было. Я пошел, позвал доктора, и все. Я, кстати, даже не помню, как он выглядит. Круто, ты позвал доктора к Диане и даже не помнишь, как он выглядит. И как нам теперь узнать, где сестра Даны? Сестра Даны в медпункте. Просто надо подождать. Сколько ждать? Лучше бы мы сами сходили. Всем привет. Диана, ну наконец-то! Диана, ну что, с тобой все хорошо? Гипса нет, тренировкам быть. Ребят, почему вы все на меня так странно смотрите? А это кто? Что за парень в нашей комнате? Диана вроде подвернула ногу, а не ударилась головой. Что происходит? Диан, вообще-то мы все твои друзья, а Итан тебя отнес в медпункт, когда ты подвернула ногу. Диана, но я рад, что с твоей ногой все хорошо. Прости, а мы с тобой что, близко общаемся? Мы знакомы? Диан, ты что, ничего не помнишь? Я помню, только вас. А лица этих парней вижу впервые. Короче, ребят, я поняла. Диана просто пытается нас развести. Диан, это не круто. Мы вообще-то за тебя переживали. Спасибо. Но я реально не знаю этих парней. Они что, новенькие? Диан, ты что, издеваешься? Я с тебя в шоке. Короче, у Дианы временная амнезия. Так бывает от стресса. Это какой стресс был у Дианы в медпункте, что Диана забыла Итана и Лео? Хорошо, Диан, но если ты не помнишь нас, то парня-оборотня ты хотя бы помнишь? А, ты, кстати, поменяла цвет волос после свидания с ним. Ребят, вы о чем? Какой парень-оборотень? Какой цвет волос? Я с этим цветом волос всю жизнь. Короче, понятно. С Дианой что-то произошло. Мне кажется, Диане было рано возвращаться с медпункта. Ей там надо было побыть подольше. То, что у Дианы сейчас амнезия, явно не входило в наши планы. Так, ребята, давайте без паники. Нужно просто Диане рассказать побольше всего, чтобы она вспомнила. Диана, мы с тобой были парой. Помнишь, ты помогла мне, отмазала меня от мисс Эвелин. Ну... Прости, но я правда не знаю, о чем ты. Это явно чья-то магия. Но не могло такого случиться просто от вывиха ноги. И кто к этому причастен? Я не знаю. Ладно, ребят, давайте все лишние выйдут из комнаты. Мне нужно с Дианой поговорить. Итак, Диана, пора тебе освежить мозги. Ты хотя бы помнишь, что я твоя сестра? За кого вы меня принимаете? Конечно, помню. Хорошо, а ты помнишь команду куклы, черлидинг? Конечно, помню. Я не понимаю, что вы пытаетесь мне внушить? Что я сбежала из психушки? Нет, я просто не понимаю, как ты могла забыть Итана?
А тем более парня-оборотня. Ты, между прочим, ради него сюда и приехала. Ну, Диан, что ты вспоминаешь? Девочки, вы серьезно думаете, что я поверю в существование парня-оборотня? Хватит! Со мной все нормально, просто немного хромаю. Нет, с тобой не все нормально, Диана. Ну что, Август, теперь Диана чистый белый лист. Она ничего не помнит. Мисс Эвелин, что вы сделали? Пусть это останется тайной. О, бедняжка. Значит, она свое романтическое свидание с оборотнем тоже не помнит. Какая жалость. Что? У нее было свидание с оборотнем? Ты же написал записку от себя. Свидание с оборотнем невозможно. Свидания с оборотнем, конечно же, не было. Было что-то ужасное, страшное. Но она этого уже, конечно же, не вспомнит. Никаких отношений в нашей школе. Особенно с парнем-оборотнем. Что она из себя возомнила? Покорительница мужских сердец. Мисс Эвелин, а кто следующий на очереди? Дана или Лео? С кем следующим расправимся? Не так сразу, Август. Мы должны чуть-чуть подождать, чтобы не было слишком подозрительно. Какой же сегодня все-таки прекрасный день. И это только начало прекрасного времени. Главное, Август, слушай меня, и все будет так же прекрасно. For Chanel, radiance is a promise of brightness. The Éclat Premier ritual restores skin's first radiance, a promise of prevention. TXC, a key ingredient created for Chanel, helps prevent and correct the appearance of dark spots. A promise of results. Skin looks brighter, more even, and soothed. New Bright Silky Cream, a scientific boost of radiance. Chanel.